Блядь. Я помню этот, как его... Я не знаю, из КВН эта хуйня или откуда-то. Но я прям... Я гоготал когда-то в свои молодые годы. Вот есть песня «Катя, возьми телефон». Это он. Это он звонит. А кто-то переделал ее прям так жестко, глупо, блядь. И от этого пиздец как смешно. Знаете, как там пелось? Там пелось: «Катя, возьми сигарет. Это дед. Это дед звонит». А, бля. Такая тупость, да, брат? Вот нахуя я это вспомнил? Зачем я это вспомнил, сука? Блять, кто вспомнил эту песню? Нахуй ты это сделал?